Что за ребенок там на траве лежит? Вышла во двор, а он так прилегся. Это называется зима в Калифорнии. Называется праздничный такой, как назвать, предпраздничная погода. Рождественская, к тому же. А мы ведь привыкли, если Новый год, Рождество, что-то в этом роде. Рождество мы не отмечали, честно говоря. То или снег падает, или холодно, зима, настроение зимнее. Настрой тоже такой. Хочется дома сидеть, у камина, елку украшать, чай или какао пить. А тут вышли и помидоры цветут, как ни в чем не бывало. Посмотрите, я в жизни такого, наверное, не добьюсь, чтобы не посадить и вырастить столько. Подождите. Окей, не буду трогать, вдруг сломаются. Не хотите. Это только везде у меня эти помидоры. Сами решили, сами выросли. Я тут, наконец-то немножко цвет появился. А я думала, вообще останутся до весны, останутся такими зелеными. Но не надо надежды терять. Смотрите, здесь тоже сам себе растет. Здесь тоже покажем. Говорит, давно не видел, чтобы самолеты летали. Бедный ребенок соскучился, наверное. Здесь у меня уже, если не ошибаюсь, как назывались, фрейза. Эти цветы, по-моему, уже вышли. Немножко не укроп. Кинза растет. Картошка. Вспомнила, я ведь здесь картошку сажала 100 лет назад. Подождите, сейчас лопатку принесу. Конечно, сильно удивлюсь, если я там картошку найду. Вы тем более. Никакой надежды, что там что-то есть. Даже стыдно копать, даже, наверное, не надо. Подождите, сейчас оператора позову. Одной рукой невозможно столько картошки выкопать. Если есть, должно быть уже где-то видно, да? Адам! Монтирует. Сидит, работает. В общем, здесь нету. Но должно было. Я здесь посадила. Подождите. Адам! Смотрите, какая красивая осень у нас. Бэкинчиситах парком. Осень и скоро весна будет. Эти тоже. 2 дня у нас такая теплая, солнечная погода. Поэтому, наверное, решились цвет немножко поменять. Отсюда все удалила. Потом удобрение добавлю и что-то посажу. Но здесь, знаете, арбуз рос. Арбуз удалила домой. Скоро покажу, что вышло из этого арбуза. И томатики тоже растут. Anyway, кажется, муж в наушниках никого не слушает. Не слышит, то есть. Но так хорошо домой не хочется. Погода имею в виду. Тоже могли бы печку включить. У меня в мыслях. Завтра готовлю индейку. И послезавтра приготовлю индейку. Если погода такая, можно индейку на сочельник, Christmas Eve, поставить в печку, а в день Рождества достать из печки и съесть. Посмотрим. Пока сама не знаю, что буду готовить. Решила в этом году так сильно не париться, не вариться. Так что в этом году я более спокойно себя веду. А елка уже ночью еще две игрушки сломали. Дети говорят, Ишхан шалил ночью. А мы уже привыкли на елке. С одной стороны все удаляют. В общем, делают, что хотят. В этом году даже на елку внимания не обратила.
Это дерево еще не украсила. Под елку обычно тюль и свечи, не свечи, лампочки тоже кладу. О, смотрите, решили все-таки взять эти ветки, то, что около печки, помните, что-то приготовила, дизайн какой-то с пшеницей. Это удалили, промыли, сюда положили, наверное, игрушечки, несколько игрушек повешу. И посмотрю, какие-то хвойные листья или ветки тоже хочу. В общем, что-то в этом роде. И камень хочу сегодня немножко в себя привести. Но это потом. Иду за мужем. Мне интересны результаты картошки. Арам! Видите, работает человек. Сейчас. О! Это кто сомневался? Подождите. Это еще начало. Наверное, лопатка маленькая, поэтому и картошка тоже маленькая выходит. И не помню, если вы помните, какую картошку здесь сажала. Эти малюсенькие, потому что малюсенькие тоже сажала. Сорт, не знаю, как назывался. Наверное, нам нужна будет большая лопатка и огромное ведро. Там еще 3 остались, наверное. Перчатки одену, потому что не хочу, чтобы руки сразу в землю. Подождите. Кажется, еще несколько нахожу. Так глубоко вряд ли будет расти картошка. Ну, тоже неплохо для 1000-го раза. Столько сажаю. Почти картошку не вижу. В этот раз сколько, Иркусь? 7 картошек, каждому по картошке. Это тебе, это мне, это Арнаку, Лилит, Люсин, Арка и Бек. Все. То, что и нужно. На Рождество, на ужин у нас будет собственная родная картошка. Если бонус выйдет, будем рады. Но бонуса... Эгина, вы молодец. Вырастили картошку, называется. Все, дальчика. Это Ишхану. Сейчас и для животных, наверное, найдем. И все. Все. Я очень хотела просто это вместе с вами выкопать, потому что с вами сажала, уже не помню когда. Вот что мне делать? Не знаю. Это моя грусть. Не могу выращивать картошку. Сажаю, не растет. Слышите, как поют? Весна. Кажется, весна меня услышала и раньше времени к нам придет. Что и хорошо. А что делаем здесь дальше? Муж пришел, потом ушел. У него там дела. Монтирует, не успевает. Дочки вчера наконец-то что снизили. Нанизили. Не помню слово, извиняюсь. Орехи. Буду готовить шалотс. Ну, не сегодня, потому что сегодня еще эту молодую курочку, эту индейку хочу. Индейку в этот раз по-другому готовлю. Не знаю, в маринад положить или нет, потому что в маринаде она хорошо солится, берет этот соль полностью. И думаю, так лучше. Мясо мягче получается. Наверное, все-таки возьму такой легкий маринад. Уксус, вода, соль, немножко сахар, может быть, или мед. Всегда мед делаю. Какие-то цитрусы. Что-то в этом роде. Это так сделаю. Смотрите на наши арбузики. Ну, удалила, потому что вряд ли они будут расти. Этот вообще гномик. Дочку в магазин послала. Она написала: Лилит, my favorite. Сама, ой, код не могу показать. Для мальчиков, говорила уже, с понедельника идут на
в лагерь идут. Зимний лагерь называется. Просто идут, время проводят, учатся и тому подобное. Сейчас говорит, какие цвета. Blue, yellow. Называют, не хочу на английском сказать. Такие сумочки, чтобы ланч положить. В общем, с собой еду должны забрать. Что-то для этого удобное хочу. Это послала это покупать. И сегодня поняла, что я все-таки минимум, что сказала, хочу минимально подготовилась к Рождеству. Обычно забираю на себе на голову разные игрушки, немножко играют, выбрасывают, до сих пор в гараже стоят. Не играют, и мне интересно. Накупили, нарадовались, и прошло. В этом году решила, что да, много чего не покупаю, но сейчас думаю, кому что подарить. Эти тоже сказал, давай завернем как подарок. Как раз им нужно. Сам по себе Арка что-то захотел. Это купили, клюшку. А вот ничего не захотел, ничего не купили. Ну что-то, ворота купили, это подарим. Что еще? Некоторые что-то сегодня принесли, доставили. Должна посмотреть, что кому. На Новый год мы родители, им дарим одежду. Одежду привезли, а другое что-то даже и не заказывала. В общем, не знаю, довольна собой или недовольна, решила, сделала, но в результате какое-то неудовлетворение чувствую. Наверное, когда уже начну упаковывать, в себя приду, может быть, не так уж сильно буду чувствовать себя неудовлетворенным моим минималистизмом. Кстати, у нас и коробка есть от спонсора Crab Meat. Теперь котлеты из краба буду готовить. Еще наш спонсор предложил яичницу из краба, рецепт сказал, но как приготовить, рецепта там вроде бы нету, но написала, что муж очень любит крабовые котлеты, говорит, если любит, сделайте ему яичницу, омлет, очень понравится, это так сделаете, если ему не понравится, он не мой друг. Написала, считайте, что вы потеряли своего друга, он яйцо не кушает, но для себя приготовлю, попробую. John, of course. Вчера тесто сделали на хлеб. Мам, ты дала хлеб. Ну сейчас сегодня испекли, сын сделал, все сам сделал. Но я испекла, вынула, потому что он занят был. Вчера решили, что он уже будет весь процесс самостоятельно делать. Я обычно даю муку, которую перемалываю, и немножко этого, и я сама подбираю, какое зерно и какое количество. Он делает тесто, вчера растяжку он делает, шейпинг он делает, все в холодильник запрятал, а я испекла, потому что очень горячие кастрюли. Нормальная мама. Вчера у нас не съемочный день был, я даже, можно сказать, отдохнула, днем уснула, утром волосы покрасила. Жгучая брюнетка в эфире. Хлебушек сыну, открываем коробку, там еще икра из Вашингтона, штата Вашингтон Стейт, да, и крабовый что-то, если не замороженный, прямо сейчас я омлет сделаю, мне интересно. Хорошо пахнет. Давно не пекли хлеб, времени не было. То, что окорки, что кусочки остаются, в морозильник прячу. Последние дни удаляла в тостеры и очень вкусно ели. Маленький ланч все-таки приготовим. Мы сегодня не ели. Сегодня с утра он по своим, я по своим. Только что хорошо, что решили влог заснять, собрались все-таки, друг на друга смотрим. Волосы красивые получились. А ты почему не бреешься? Дети встретились, называется. У нас в холодильнике как раз позавчера достала из морозильника. Еще икра есть. Что значит
дети не любят икру. Зато нутеллу 5 пачек, 5 банок нутеллы, ну не нутелла, это, помните, из итальянского сайта, шоколадный что-то покупаю. С ума сходят. Все съели. Все. Нужно перестать покупать шоколад, начинать покупать икру. Ну, икра полезнее, чем шоколад. Обычно заходит хорошо замороженный. Естественно, в ссылках найдете эти продукты и код для бесплатной доставки. Пользуйтесь, покупайте икру, пока не поздно. О, какое большое количество. О, какая огромная, она замороженная. Пробовать не будем. Он написал про икру. Как оказалось, подождите, может и вас заинтересует такую крупную. Давным-давно я это покупала у них. Окей, подождите. Икра красная, изготовлена в штате Вашингтон. Зерно крупное, соль 2,6%. Сухая. На Тихоокеанском побережье 5 видов красной икры. А вы знали про это? Игна, нам очень интересно. Интересно читаю. Это горбуша, самая массовая. Кета, самая дорогая икра в Японии. Кидуч или кого, он же силвер, то, что вам посылал. Ко очень вкусный, очень нежный такой, не мешающий. Ко мой любимый, наверное. Это, наверное, не пробовали. То, что вам послал уже, нерка или сакай. Икра мелкая и мало кто ее солит. Чавыча или кинг салмон, он же чинукс. Если правильно не произносила, извиняемся. Наиболее редко и в больших количествах не изготавливается. Вся икра, будь то черная, красная или минтаевая, содержит практически одинаковые компоненты, такие как рыбий жир и витамины, но очень отличается по вкусу. О полезности икры красной рыбы говорить не будем. Как сказал доктор Роз в одной из своих передач, самое хорошее для своей семьи вы можете сделать это 2 раза в неделю готовить красную рыбу. Ага, хотите что-то хорошее, готовьте красную рыбу. Наши дети не едят. Я хочу для них делать что-то хорошее. Могу 3 раза готовить красную икру, но только мы с мужем. Вот так, такие семьи есть. Странные дети есть в наше время. Ничего хорошего, полезного. Anyway, об этом не говорим. Это хочу оставить в холодильнике. Огромное количество. Килограмм икры. Арам, будем вместе трудиться, значит. Ну и с друзьями тоже поделимся, естественно. Любим делиться. А это... Как много краба у нас. И котлеты будут, и омлеты будут. Написал, что это можно отморозить и уже пробоваться. Роллы можем сделать. С таким количеством можно и временный суши-ресторан открыть. Окей, это дам отморозиться, но остальное в морозильник. Это слишком много. Это для большой и нормальной семьи, которые понимают толк в хорошем морепродукте. Так, к этому еще вернемся, к этому завтра вернемся, но все равно в ссылках найдете. В коробку не надо. Мы еще не открыли наши оливковые масла и бальзамик винегар. Чуть не уронила соус. Но хочу такую красивую дегустацию устроить. Времени не хватает. Эти 2 просто открыла, потому что уже не терпелось. Но у нас еще полпачки икры есть. Мы должны это за 2 дня съесть, Арам. Чтобы другое тоже съесть за несколько дней. Уходим! Этот толстый кот наш кот. Ишхан. Как интересно. Наверное, на запах икру пришел.
игры пришел. Потому что он домой только приходит, чтобы есть. И уже уходит по своим делам. Арам, этот хлеб ты не ешь. Спрашиваете, почему не даете человеку хлеб кушать? Потому что это все любят, дети. Это потому что на нем семечки. Не любят. Не то, что не любят, удаляют семечки, потом кушают. Не могу на это смотреть. Так что для них делаю обычный. А для некоторых нормальных людей с семечками, с разными семенами. Это для нас. Просто заранее сделаю. Детей позову. Дети с утра ели яичницу. Готовили с медом. Омлет с медом. Ели, чтобы позволила нудлсы есть. Нудлс у нас уже закон. Едят раз в неделю. Если хотят, уже закончился, естественно. И могут только съесть после того, как съедят что-то полезное. Это детям, это взрослым. У нас в ролях будет сыр, масло, икра и наша любовь. Оливковое масло очень вкусное, это андалузийское. С бальзамическим соусом фиговым. Инжировым. На английском фиг. На армянском туз. И черный перчик. Так люблю смотреть, какие картинки выходят. Этим аппаратом довольна, кстати. Молодец. И первым пробует хозяйка сначала, на всякий случай, чтобы уведомиться. Уже поняли. Aramcan, dayalı çikolata. Guys, how to make? Ayo? I already had some. I needed one. Наверное, уже пробовали, но авокадо и икра. И немножко укроп свежий. Авокадо соль не добавляю, потому что соленость икры прям дополняет. Только лимон немножко на авокадо. Размешиваю. Гина, что такое размяживаю? Не спрашивайте, Гина голодная. А у голодной такие вопросы не проходят. Ну, знаете. Очень вкусно. Все вместе. Бомбический сэндвич. Открытый сэндвич. Ой, Гина, как вкусно мы увидели. Он не хочет с авокадо. Всегда готовлю разные вкусы делаю. Один с перчиком, другой с семечками, другой с икрой, другой с гранатом. Ему нравится разнообразие. Но сейчас говорит, я сама хочу. Все сам сделаю. Взрослый мужчина уже. Уже взрослый. Окей, садись, быстро кушаем и двигаемся дальше. У меня сегодня столько напланировано. Боюсь вспоминать. Лежит, отдыхает. Немножко сказал, пойду в камин отдохну. Занавески вешает. О, это его помощник. А это хороший мальчик. Отсминай камеру, ему шабешь. Naucim galis. Es nezinu. Jā, bet man iepēc gadiem nekāds. Iesmišt galis. Galis. Окей, labi, tu vari. Видите, как хорошо зажигает. Але занавеску. Прикрой немножко занавеску. Дует.
Молодец. Самый лучший закрыватель камина, по-моему. Самый, можно сказать, удобный. Уже поняли? Открываете, закрываете. Разные есть, знаете, специальные с подножкой. Да, под ногу могут попасть специальные. Уже не хочу долго объяснять, но такие нам неудобны, потому что, в общем, наши дети и зоопарк любят по этой части проходить. Думаю, по этому поводу могу себе чай, тебе кофе, или ты можешь нам обоим кофе, выбирай. Так любит мне кофе варить. Что выбираешь, кофе или чай? Мне, кофе тебе, я. Если я не пью, он не ставит кофе. Такой у него закон. Кофейный закон мужа, так скажем. И что хочешь, кофе хочешь? Я тоже кофе хочу. Тогда давай вставай, ставь. Так хорошо ставит, варит, приносит. Ты туда, у меня 2 посылки, хочу тебе открыть и тайком посмотреть то, что заказала, потому что подарок сына еще не доставили. Он себе коньки заказал за наш счет. Это хотел на Новый год, деньги ему хотели дать, лучше бы деньги дали. 500 хотели дать, скажем, а коньки стоят 700. Сказал, коньки хочу. То есть мы не сказали тебе деньги на Новый год хотим подарить. Но все-таки он лучше знает, что себе покупать, взрослый парень, а что-то дарить нужно, требуется прямо. А потом так нечаянно сказала: Орнукчан, что хочешь на Новый год? Говорю, или можем тебе, в общем, заплатим, сам купишь. Говорит, мам, коньки хочу, давай я закажу и заплатите. Так и сделали, но до сих пор не доставили. Говорит, чек хочешь, скриншот сделаю, Дедушка Мороз покажет, скажет, а это для старшего сына. Скоро мои помощники, эти эльвы, доставят, ждите. Не знаю, что будет, но если до завтра, в принципе, уже должны быть здесь. Если до завтра не доставят, там что-то из месяца одежду, что-то заказала, это временно подарим. Это на Новый год заказала, одежду на Новый год дарим. И как-нибудь, скажем, взрослый парень, Дедушка Мороз только маленьким подарки вообще-то приносит. Если так смотреть, мы маленькие были, подарки получали на Новый год. Выросли, больше тебе подарки дарили, когда ты взрослый парень был на Новый год. Я не помню, мне не дарили, у меня такая традиция от родителей, так скажем, сыну. Anyway, шутки шутками, кофе кофем. Посылки нужно открыть. Под эту елку хочу лампочки с тюлем, потому что дочка уже целых 2 месяца всем подарки уже завернула. Не 2 месяца, но у нее все готово давным-давно. Говорит, мам, хочу подарки под новогоднюю елку положить, а я там хочу лампочки и снег. Потом уже подарки. В общем, дел полно. Еще торт хочу испечь на завтра. Что-то сладкое должна сделать. Все любят ежик. Сделаю такой огромный лист. Разрежу на 4 части. Кремом намажу. Получится ежик. Торт получится какой-то бисквитный с кремом. Пока столько. Сейчас... В прошлом году у нас белые были такие лампочки. Зеленый не знаю, как будет смотреться под тюлем. Но что есть, то есть. Лампочки покупать не буду, даже детей в магазин посылать не буду. Нам еще не хватало на лампочки мелочиться. Все равно я этот последний момент оставляю, потому что все равно пробегаются все разрушают, все, что я строю. Так что не буду нянчиться. Сейчас включу, если правильно проверила, все работают лампочки. Это, по-моему, на елку вы повесили в прошлом году или что? Что делали с этими?
пойду за тюлем, даже если хорошо поищу. Заднюю часть не делаю, потому что там и не видно, смысла нету. Если бы в центре стояла елка, может быть, и кругом все сделала бы. Но все равно. Окей, иду за тюль. Куда положила? Видите, где понадобились мои многочисленные старинные, совсем не старинные, хорошие занавески. Но лучше этим прикрою, все равно негде их вешать. И если не хватит, еще тюлем там пройдусь. Не знаю, хватит или нет, думаю, достаточное количество заказала. Это снег, это в роли снега будет выступать. Сына сказала, иди проверь, когда же твои коньки доставят. Только что пришел, говорит, мам показывает, что еще на пути. Говорю, ну тогда что будем делать, Нахджан? Так как это? Так, как? Муж говорит, ну он же не маленький ребенок, но все равно это не имеет значения. Говорит, Дедушка Мороз поцелует тебя. Сын говорит, нет, спасибо, не надо целовать, подарите мне гранат. Гранат любит мальчик. Ну, что-нибудь сообразим. Действительно, взрослый парень. Ему все равно, мне не все равно. Неплохо будет. Как вам наш снег? Подождите, хочу вашим взглядом посмотреть. Немножко хотите, чтобы это сюда пришло. Чувствую. Посмотрим, сколько протянет. До каких пор не растает наш снег. Так вообще им удобно будет. Мягкое что-то. Пойдут и начнут копаться. Ну ничего, мама говорит, что сказала сегодня насчет елки. Может, что сделать? Что ты сказал? Можно что-то сделать, чтобы не залезали на елку? Говорю, нет, она весело, когда они залезают и играют, что-то оттуда бросают. Ну и что? Так веселее, чем чем-то прикрепить. Или елка точно не упадет, потому что муж говорит, на хороших как будто ногах стоит елка, не упадет. Даже если упадет, главное, чтобы никому вреда не было. А игрушки и так. В этом году, наверное, все уберу. Anyway, это не важно. Нужно, чтобы в этой части тоже какие-то игрушки были все-таки. Кофе готов. Боже, экстра осталось. Еще там есть занавески. Если бы на утюг не заказала бы. Окей, быстро пьем кофе. Одну что-то хочу открыть. Подождите. Хочу посмотреть, что-то для него заказала. Поставили или нет. Альма, а где кофе? Он не принял? Это не считается, что ты кофе сварил. Ну, дедушка тоже так может. Так совсем по-другому смотрится елка. Вот теперь красота елки видна, не считая дефекты, оставшиеся от наших питомцев. Зато целый кувшин, целую вазу конфет принесла. Все равно, это дети ничего не едят из этих конфет. Соленая карамель не едят, алкогольные напитки в шоколаде не едят. Это, наверное, если узнают на вкус, шоколадный с фундучным чем-то внутри. Может, и съедят. Эти тоже им не понравились. Но эти самые вкусные были. Какой хочешь? С вишней или с персиком? Или скажи, потом увидим. Если угадаешь, то счастье тебе улыбнется навеки. С вишней хочешь? Окей, выбирай. Извиняемся, счастье мне улыбнется навеки. Персик лучше, чем вишня. Вишня это что? Как себе, а персик он... Персик очень
люблю. Персиковый компот. С ума схожу. Дай, открою, угощу. Это счастье ему уже улыбнулось. У него персональный открывательница конфет есть. В этот раз покормить или ты сам? Эти темные конфеты, темный шоколад был. Кстати, если вы любите темный, купите такие, они эти ужасные. Кофе бодрости пью, двигаюсь дальше. Ну, еще 5 часов так, как будто целый день уже прошел. Это какой? Вишня. Там вишня есть. И какой-то ликерный трюфельный вкус. Хочешь половину? Целую вишню могу тебе подарить, чтобы счастье улыбнулось. Бери. Смотрел, плакал. Обязательно первый глоток звучный должен быть. Тоже на счастье. Себя не похвалишь, никто не похвалит. Извиняюсь. Я, как мерзнущий человек в жизни, нуждаюсь в таких теплых, пуховых. Смотрите. На модели такой мягкий и уютный смотрелся. Подождите. Домашний жакет. Я люблю сверху кардиган, скорее всего. Карманы есть, сам он мягкий. Как раз на такую прелестную погоду. Это себе. Это у кариопрактора мануал. За мануальный что-то. Кариопрактор, который ваши кости по местам раскладывает. У него такой дезодорантом потом побрызгали спину. И очень такое прохлаждающее и спокойное чувство было. Но я взяла гель или джел, потому что когда это брызгаешь, прямо так ужасно холодно. Замерзаешь и дрожишь. А так аккуратно можно нанести. Это так. Себя не похвалишь. Знаю, в этом году я хорошо себя похвалила, но не могла удержаться. Сами знаете, мы женщины слабые натурой. Увидели, понравилось, если не заберем, в обморок можем упасть. На цвет посмотрите. Мой фасон, длина моя, все мое, платье уже мое. Скажи, какой цвет красивый. Очень красивый. Хотите? Это взяла себе. Это мальчику по имени Арка взяла. Но это на Новый год с галстуком. Представляете, какой маленький симпатичный мужчина будет. Но это на Новый год. Хочу просто заглянуть в некоторые посылочки. Потому что то, что для мужа заказала, тоже должны уже доставить. Если не доставят, его хочешь поцелую в лоб? И взрослый мальчик, тебе тоже подарок зачем? Цвет хороший, твой, Арнапу. Какой-то жакетик красивый. Смотрите. Майку может надеть, белую сверху жакет. Значит, если не доставят, жакет подарим. Скажем, сынок, ты нуждаешься в жакете. Немножко успокоилась, что для него что-то есть. А так остальное... Дочкам, наверное, духи какие-то подарю. Купила давно, показывала. Люсин сапожки тоже купила. Обоим купила эти теплые шерстяные хорошие сапожки. Купила.
Люсин доставили, а для Лилит не доставили. Ну, написано было, доедет до Крисмаса, потом они поменяли, приедет после Крисмаса. Уже ничего не поделаешь, но пусть будет, что будет. Мальчикам игрушки есть, ворота есть, клюшка есть. Что им нужно? У них есть семья, любящие родители, крыша над головой, еда на столе. Они ни в чем не нуждаются. Дедушка Мороз, Медушка Мороз.